Оборвала листья подорожника, хорошо промыла, обсушила. Нарезаем их не очень мелко. Берем баночку, на дно немножко сахара и выкладываем в баночку нарезанные листья. Хорошо так втрамбовываем, присыпаем сахаром. Следующий слой выкладываем в баночку, пересыпаем сахаром. Верхний слой засыпаем сахаром, накрываем капроновой крышечкой и относим в прохладное место на 3 месяца. Для того, чтобы сироп из подорожника не забродил, я отношу в подвал. Через 3 месяца образовавшийся сироп сливаем в баночки простерилизованные и храним в холодильнике эту баночку.